На Донбассе наконец-то режим тишины. Массированных обстрелов и боев больше нет. Остались лишь локальные стычки. О перемирии Киев и Москва договорились еще год назад на Первом Минске. Но оно резко заработало лишь в начале сентября, сразу же после скандального принятия Верховной Рады изменений в Конституцию. Эта внезапная тишина удивила даже бывалых фронтовиков. Насколько мы знаем по новинкам, дивимся, по тут нет никакого перемирия же дружище Другий или тут тишина. А так-то ограды были. О возможном конце войны заявил лидер боевиков Денис Пушилин, а президент Петр Порошенко уже анонсировал масштабную демобилизацию. На каких условиях договорились Киев и Москва? И всегда ли худой мир лучше войны? Смотрим далее. Такой впечатляющей поездки в АТО не было давно. В первый же день мы пробили два колеса. Сначала наехали на осколок по дороге в Авдеевку. Бойцы из 53-й бригады помогли нам поменять колесо. А потом пробили и саму запаску на Донецкой кольцевой. Да и как на такой дороге не поймать осколок? Что и нас снова выручили ребята из 53-й. На БМП, а это единственный транспорт в тех краях, отвезли на шиномонтаж. Парни держат оборону около Авдеевки. Посадка. Сепарский снайпер лопит. Влево, мест, железнодорожный, две там тоже. И в то время, когда боец показывал нам, где в посадке засели сепары, наш водитель решил испытать судьбу. Машина, ну, ну, вы же так легко ходите. Еще, на базаре. Присядь. Ну чего? Блядь. посадку? Тут посадку бач, тут снайпера работают, присядь. Насколько мы знаем по новинах, дивимся, сквозь перемирие, тут нет никакого перемирия. Добрый уже второй или третий тут тишина, а так то ограды были. С начала сентября на Востоке действительно прекратились массированные обстрелы. На это есть несколько причин. Во-первых, в Нью-Йорке открылся юбилейный 70-й саммит Генеральной Ассамблеи ООН. И на днях там выступит Путин. Зрозуміло, что ему этот негативный фон, подъем на Донбассе абсолютно не нужен, поэтому э, там еще могут за, затримать еще чергового какого-то э, зеленого человечка. А во-вторых, у Кремля появился второй фронт в Сирии. Но сейчас просто идет торг международный, поэтому нужна Сирия не получится Сирии не прокатит. Вернуться к вопросу Украины. Вопрос в том, насколько Украина готова сопротивляться. То высота зенит, подрозил дыка качка, задний это не сил. Украинские военные за полтора года затяжных боев уже повидали много перемирий. Это было по всякому. Особенно сечень лютый, это вообще было полный кошмар. А сейчас -то это уже игрушки, так можно назвать. Возле Донецкого аэропорта фронт держат воздушные войска. Правда, в силу окопной войны авиаторы не летают. Они превратились в пехотинцев. Идем, тут вся же нема. Тут все протоптано. Влево, вправо, там уже есть. Экскурсию проводит один из командиров с позывным «Морган». Тут все разбито, тут нема ни единого живого места. Вот 150-ка. Да, начнем. 150 Зимой здесь точились ожесточенные бои, а до недавнего времени бойцов серьезно крыли с артиллерии. Не ходи туда, там не У командира саперного взвода работы хватает. кто -то таким способом на пив присяди. Зробив крок, 15 хвилин дивишься. Зробив крок, 15 хвилин дивишься. Зброя сапера – це його очі. Но в здешней не только залетные снаряды от сепаратистов, но и спрятанные подарки для ДРГ противника. Мина МОН-90. Такие ми, мины мы устанавливаем в кированном варианте. Мины уражения 90 метров. А служат здесь в основном кадровые военные. На передок все попросились добровольно. Тут тоже ужасно была смерть одного из госслужбовцев при взрыве. Ему упала плита на ноги. От болів, шока, Ми так не підняти плиту. А вот і самая передовая край під контроль Києвої території. Любима Даша. В принципі, саме такий апарат, який нас виручає. В принципі, сепаратісти бояться цього апарату. Дальність до 4 кілометрів прицельно. Спасає. Отсюда до мятежного Донецка всего несколько километров. Из захваченного города устами кремлевских глашатаев в последнее время часто говорят о мире. Пушилин – это марионетка. Что он решает? Эти вещи решаются в Кремле, решаются в ФСБ, в Генштабе, в Генштабе Российской Армии. Кто такой Пушкин? Что он может вообще знать о мире и войне? Ему завтра скажут, будь президентом ДНР, он будет. А послезавтра скажут, вали отсюда на Таймыр, он уедет на Таймыр. На самом деле замораживание конфликта выгодно и Украине, и России. Москва сосредоточилась на сирийском проекте, а у Киева нет сил, чтобы вернуть оккупированные территории. Мы не можем а, силы забрать эти территории, повернуть. В то же время мы должны провести реформы для того, чтобы показать, что мы... Змінилися, змінилися на краще. То уявіть собі, що ми забираємо зараз ці території назад. Ну і що? А вони скажуть, ну і що ви стали гарними? Ви що так покращились? До вас корупція, до вас в, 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 все погане, що було, то і є.